танистрофей, диковинка триасовой суши. У этого небольшого ящера была невероятно длинная шея, вдвое длиннее всего туловища, и маленькая голова с острыми зубами во рту. Жил танистрофей вблизи морей и питался мелкими водными обитателями, рыбами, каракатицами, моллюсками. Вероятно, он, затаившись где-нибудь на берегу, выжидал. Увидев добычу, быстро опускал длинную шею в воду и хватал рыбу острыми зубами. Что касается малышей танистрофеев, то они жили далеко от берега и питались насекомыми, так как их зубы отличались от зубов взрослых. Длинная шея помогала доставать пищу даже с листьев кустарников. Когда малыши подрастали, у них выпадали детские зубки и появлялись новые, совсем как у родителей. Тогда молодые танистрофеи переходили к образу жизни взрослых.